Спорт для меня это не просто увлечение, это смысл моей жизни. Люди по-разному приходят в спорт. Многие воплощают в жизнь свою детскую мечту или желание быть похожим на своего тренера или учителя. Я же могу сказать, что я продолжил семейную династию. Моим наставником был мой отец Ефремов Петр Иванович. Наверное, занимаясь у него и видя, как он работает, как он радуется успехам своих воспитанников, как ребята тянутся к нему, я и заболел спортом. А главное, я понял, что я хочу учить и тренировать детей. После окончания Нисийского педагогического училища в 2004 году Ефремов Дмитрий Петрович возвращается в родные стены и работает учителем физической культуры. Звучно обучается в Сибирском федеральном университете. По совместительству тренирует учащихся в детской юношеской и спортивной школы имени Федора Викторовича Вольфа на отделениях бодибилдинг и баскетбол. За 11 лет работы с детьми он не разочаровался в выбранном пути и в настоящее время является руководителем школьного методического объединения учителей физической культуры и спортивного клуба «Витязь». Мое жизненное игре это быть справедливым и честным по отношению к себе, детям и окружающим. Ведь надежда и доверие в глазах учеников ⁇ это высшая награда за труд. Моя педагогическая позиция заключается в том, что каждый ребенок ⁇ это личность, и у каждого из них есть своя душа, свой мир, свои мысли и свой потенциал. Занятия в спортивном клубе для ребят ⁇ это закалка характера, это сила, энергия, здоровье, красота, подтянутость, формирование высоких моральных качеств. А для меня ⁇ это общение с детьми. Так как занимаясь спортом, дети познают мир, общаются, развиваются, достигают определенных результатов, ведут здоровый образ жизни. Установление контакта и выстраивание доверительных отношений с родителями детей дают возможность почувствовать в их лице поддержку и понимание значимости увлечения спортом. Повышает интерес у семьи к спорту и оздоровлению, потребность в систематических занятиях спортом, регулярному участию в спортивных соревнованиях, стремление показывать как можно более высокие спортивные результаты. Воспитанники Дмитрия Петровича являются активными участниками муниципальных, зональных и краевых соревнований по баскетболу, настольному теннису, лыжным гонкам, конькобежному спорту и занимают призовые места. Работая с детьми, Дмитрий Петрович постоянно ищет возможности и для собственного развития. Его деятельность в спортивном клубе «Витязь» разнообразна. Это тренировки, соревнования, тур слеты, походы, сплавы, внеклассные мероприятия, индивидуальная работа с остающими и одаренными детьми. Дмитрий Петрович сам является активным участником спартакиады работников образования Нисейского района. За пропаганду спорта и туризма награжден грамотами. Третье место в соревнованиях по гиревому спорту. Победитель за самый большой улов на соревнованиях по зимней спортивной рыбалке. Награжден грамотой за личный вклад в развитие физической культуры и спорта в Енисейском районе. Награжден благодарственными письмами от детско-юношеской спортивной школы имени Федора Викторовича Вольфа и от Совета Федерации бодибилдинга, фитнеса и бодифитнеса Красноярского края. Если отмотать время назад и мне бы предоставилась возможность выбрать свою будущую профессию, я бы не задумываясь связал свою жизнь со школой и спортом.